Всем привет, с вами Ваня Босс. Сегодня мы будем снимать с Валей видосик, как мы запаливаем костер, чтобы погреться, и будем разговаривать. Вот Валя, Валь, представься. Всем привет. Сейчас мы запалим вот такой огонь. Ну, не сильно это и хорошо видно. Валя сейчас запаливает огонь. А я просто снимаю сейчас видосик. Вот огонь горит. Она вот здесь пошла. Так, огончик горит. Ну что, ребята, как у вас дела? Вот мы такой вагончик сделаем, чтобы погреться. Да. Сначала маленький. Ну, для... Маленький у нас бумага есть. Мы можем завтра снять видосик, как мы жарим. Теперь, ребята, сегодня мы будем снимать... Ну, теперь мы будем с Валей снимать... Теперь мы с Валей будем снимать, как мы снимаем долгие видосики, да? Да. И на этот Кстати, раз... мы сегодня, может, снимем, как мы гуляем в Майнкрафт Да. по сетке. Это будет очень классно. Может, ребята, напишите в комментариях, пожарить нам хлебушек, картошечка, что-то такое. Да. На костриче нет. Или нет? Кстати, по-настоящему я разговариваю по Уржикову. Ну, просто у нас сейчас очень много подписчиков. Они есть русские, есть украинские. Но я балакаю и по Уржиковым. Но для вас стараюсь по-русскому. Смотрите, какой огонь! Ай, блин. Мы просто снимаем 1 минуту. На 1 минуте просто уже такой огонь. Ребята, Ой, и мы на таком огне будем жарить, наверное, хлеб завтра. Да. У нас там вот еще осталась вся вот эта бумага. Мы можем даже на фольге жарить. Да, мы можем пожарить, кстати, на фольге. Это нужно картошка, фольга и этот. И все, и в огонь. Да, и А всё. потом мы заворачиваем, кладем горячий пепел и все. Пошли все-таки хлебушка пожарим. Постой здесь. Да, ребята, я нажму на Ну, я пока что с вами хотя поразговариваю. У нас такой маленький огончик. Ну, сейчас мы даже будем с ним делать хлебушек. Вот, смотрите, огончик. Пожар! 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 Пожар, люди! Не делайте это. Это как-то страшно. У нас тут катастрофа. Ваня, якого фіга? Пожар! Блин, песком. Пожар! Ребята, лучше такого не делать. Ребята, не делайте такого. Блин, все. Ребята, никогда не делайте такого. Да, Валя? Ты хлебушек взяла? Взяла у Сёвин. Я нам все потушила. А что ты хлебом все тушишь? Подумайте, неудачный видосик. О. Да, у всех неудачные видосы. Что такое? Подожди, я сейчас собака выкину. Ну ладно, выкидывай собака. У нас кроме вот ничего не видно. Извиняйте, что так серое. Ну просто ничего не видно. Там у нас песочница. Вот песочница. Да. У меня есть сестра Вика. Иди сюда. Мы сейчас будем... Опять же. А где это вот огромная лопата? А ну посвети здесь где-то. Усё, Вот. а ну. Ох, мы здесь наробили делишек. Да. Наделали дел. Убираем дела. О, Не, ну можем эти спалим еще дела. смотрите, Блин, а где какая у меня спички? сумка. Ну да, есть спички, сейчас найду. Вот спички. Эти у нас были. Усё, они. Ребята, Такие извиняйте. спичечки у нас. Видите, Видите? спички. Извиняюсь, что так получается видос. А как она загорелась? Да я просто хотел специально подпалить, чтобы чуть-чуть разгорелось. А получается там... Что ты сделал? А там все загорелось, и получается хлебушек пожар. Короче, ты все увидишь, когда будем пересматривать видосик. Кстати, подписчики, мы скоро, может, мы будем ходить на пляжи. И, кстати, мы будем купаться, мы будем
Мы будем вам все показывать. Скоро моя сестра приедет, и мы будем ходить на пляж. Так, смотрите, сейчас... Ай. Ура! Мы Гори, Кострик, гори! только начинающие блогеры. Это Да. хорошо, мы будем про игры снимать, как обычно. Опять вот какая-то. Да, ставьте лайк, ребята. Кто хочет, чтобы еще... Я не очень люблю подписчиков просить, ставьте лайк и подписывайтесь. Ну просто, понимаете, у нас это начинающий, просто у нас 11 сколько там подписчиков. Ну, ребят, пожалейте нас, посмотрите видос, поставьте лайк и подписывайтесь. Мы будем очень крутые видосы снимать, как получится. Да. Давай снимем где-то 10, ну много. Сейчас. Завтра, кстати, мы еще будем снимать видосы. Да, теперь будет... Видосы каждый день, может, будут. Мы не обещаем, потому что мы не знаем. Да, как будет получаться. Да. Может, и каждый день видосик будет выходить. Да, каждый день. Ну, мы будем стараться каждый день. Где хлеб? Если его выгнала. Ладно, я посмотрю за Кстати, огнем. ребята, а можно я сейчас буду... Ну ладно, А что ты ничего. хотела? Я хотела просто разговаривать по своем языке суржиковом. Ребят, ну вы напишите в комментариях, можно или нельзя. И, кстати, мы, может, снимем видосик скоро, такой популярный. Подписчики управляют нашей жизнью. Может, мы еще челленджи, кстати, будем снимать. Да, челленджи. Давай, может, снимем челлендж, кто больше забьет рабоной. Я тебя научу бить рабоной. Ну, я подумаю. Молодые Кстати, люди. мы еще придумаем какие-то Да. челленджи. Может, мы еще Кстати, что-то ребята, поделаем и все такое сделаем. Посмотрите, Нормально. где-то может мусорный стен какой-то. Сейчас я хочу еще просто построить. Ну ладно, сейчас подожди. О, картофанчик! Ребята, я нашел картофанчик. Нехай погорит трохи. Да, сейчас будем хавать, наверное, картофан. Да нет, а ну посветите. Сейчас, ребята. Пошли со мной. Ребята, кстати, мы, может, сделаем обзор. Тебя не слышно. Скажу, ребята, может, мы сделаем обзор Чик. на нашу хату, на двор наш. Ой, пошли. Пошли десь так. Жабка, листья наберем трохи. Вот бумажечка, как вы видите. Пошлите, а то огонь. Огонь, да, там тушится огончик. Так, мы сейчас запалим огончик, извиняюсь, что плохо. Я нажал на паузу. Подождите, я сейчас еще мусор. Это на камеру, типа, такой большой огонь. А правда он маленький сейчас. Он маленький огонь. Что у нас тут еще есть? А ну-ка, давайте попробуем проплавить вот это. Оп, смотрите. Бумага. Простая бумага. Смотрите, как быстро сгорает. Огонь, как вода. А ну-ка, попробуем. Как вы думаете? Ставьте лайк, кто хочет больше риска. Смотрите. Вот. Посмотрите. Что ты там принесла? Ого, ребята! Я тут еще нашел пачку сигарет каких-то, но они уже там пустые. Да, наверное, они пустые. Они пустые. Мы тоже можем их закинуть. Да все, не нужно. простые. Это сейчас мы сделаем, останем, пособираем и пойдем. Может, мы сразу, может, видос снимем про Майнкрафт. Да. Кстати. Ой, блин. Может, мы еще- Кстати. О, блин. Блин. Смотрите, вот это может и деревяшка, вот это такая деревяшечка. Сейчас Валя пока что запаливает огончик, а я вам покажу эту деревяшку. Эта деревяшка может нам пригодиться очень много для делать, чтобы всякие штуки запаливать где-то здесь. О, босоножек. Смотрите, босоножек. До моей сестры Вики. Кто хочет ее увидеть, ставьте лайки.
А ну-ка, давайте проверим. Рискнем, Валя? Не-не-не-не, не надо. Рискнем. Чтоб еще Может...